Доктор в гостях. Продолжаем искать тот стук, про который, на котором мы думаем, что это гидроусилитель руля. Скинули сейчас ремень, скинули морду, скинули 2 ремня доп. Оборудования, дабы проверить. Сейчас запустим мотор без ничего и послушаем. Запускай. А? Без понятия. Нет, все висит. А, массу, наверное, в бардачке. Что, на газоне не ездил или что? Ну, подождать надо было, блядь. А, ну давай. Подержи чуть обороты. Обороты подержи. Гидроусилитель руля заменили. Все-таки он стучал. Оказывается, он не только может выйти, а еще и стучать. Заменили заслонку впускного коллектора. Проблема с резьбой. Здесь. Отсюда идет подсос воздуха. Вырвало заглушку. Заменили шланг гидроусилителя руля. Сейчас идет сборка. Собираем уже морду. 80 километров от Киева в сторону Житомира. Этой стороной прошел по отбойнику. Сейчас покажу. Этой стороной здесь фура зацепила, фура перестраивалась, зацепила швеллером. Дверь, крыло. Ушел в сторону отбойника, прижал к отбойнику и прочесал по отбойнику. То есть повезло, что полноприводная машина, что отловил ее. Вот такие повреждения. Главное, запустили, отправили, все работает. Обкатку сделали 1,5 часа. На подъемнике аудюшка. Начинаем потрошку разбирать, оценивать повреждения, просчитывать все это дело. А какой сегодня день? Пятница. Мерседесик собрали, значит, крылья подготовили с молдингами, все. Единственное, будут выполняться сварочные работы, поэтому машинку мы отдаем как есть. Сварщики поварят крепление крыльев, крепление фары, вернут нам, и мы просто накинем крылья. То есть по капотику все повесили, все резиночки, молдинги, нижние, верхние, все на машине уже стоит. Машина старая, пистонов нету, поэтому часть молдингов приклеена. Здесь нижняя часть тоже все мы установили, грузовичок стоит. Осталось вот 2 короба, но это все связано, это к передним крыльям, да. А вот это вот я не знаю, что это. Ну, кинь багажник, я сам не знаю, что это. Я думал, может быть. Так, все стоит, поэтому машинку отдаем, а уже как-то выйдет видео, когда уже будем крылья вешать. Я не знаю, когда мы их будем вешать. Да. Ради интереса посмотрим, что у нас получилось. Помните слои на машине какие были? Ну вот так. И скажите, что машина была Total. Тут мы не снимали. Тут осталось. Ну, все равно как бы не так много. Как 3 окраса под лаком за столько лет. Здесь все красиво. Вот такие дела.
крылышки. Крылья новые. Вот так. Вот такая вот работка получилась. Я считаю, достойно. От Audi сняли, 3 двери мы оставляем, молдинги отклеили, ручки сняли. Обязательно снимайте ручки. Это хоть и моторошная работа, надо снять рамку, то есть ручка самая последняя снимается. Но не будет лушпариться вокруг ручки. И молдинги снимайте. Скотч помучиться надо снять. Ну, существуют специальные резинки для снятия скотча. Но тем не менее, лучиться не будет. И приготовили уже 4-ю дверь, ту, которую будем менять. По толщине будем снимать до металла, потому что только я эту машину красил 2 раза. Здесь у нас уже далеко за 300. То есть, грубо говоря, получится 400, а где и 500. Поэтому снимаем, чтобы качественно выполнить работу. Двери разобраны, пара снята, крылышко на выброс. Порог сняли. Продолжаем потихонечку разбирать. Крылышко уже попробовал рихтовать. Это крыло, наверное, оставляем. Ну, пока не знаю, уже будем посмотрим. Попробую его еще даже дорвать. Но автобус решил замена. Audi доктора полностью разобрано. Все сняли. Капот лежит временно, чтобы место не занимал. Стекло в понедельник срезать. Салон разобран. Жопа разобрана. Будем заниматься. И будем заниматься. 2 двери уже сняты до металла. Все